Друзья, привет! У меня тут вопрос поступил по настройке Xcode, а в частности, как настроить цветовые темы. Переходим в Xcode, Preferences, выбираем Font and Colors. По умолчанию у вас стоит вот такая цветовая тема. Одна из самых популярных и удобных ⁇ это цветовая схема Tomorrow, а именно Tomorrow Night для разработки я рекомендую пользоваться именно ей. Глаза меньше всего устают. И текст читается очень удобно. Я пользуюсь последнее время вот презентацией Dark. Символы больше, вам, соответственно, их виднее. Даже на маленьких мониторах. Далее был еще вопрос, как подсветить нумерацию строк вот в редактировании текста ставим просто галочку line numbers Теперь следующий вопрос. По умолчанию у вас не будет этих тем. Tomorrow, Tomorrow Night и так далее. Как их установить? Очень просто. Переходим в Finder, переходим в библиотеки. Или их причем не видно по умолчанию эти библиотеки. То есть я вот эту папку специально вынес себе в док, но точнее в боковое меню Finder. Если у вас ее здесь не будет, то просто пишите переход к папке, ставите значок тильда и пишите библиотеки, нажимаете перейти. Далее выбираете developer, xcode, user data, font and color themes. И туда копируйте файлы с цветовыми темами. Вот с этими. Скачать их очень просто. Просто в гугле пишите Xcode Tomorrow Night Theme все, куча ресурсов, где это все лежит, на гитхабе, в частности, я видел и так далее. Вот. И все, просто их копируйте, качайте себе на ком, перетаскивайте сюда, и они, соответственно, у вас появятся в настройках. Все, приятной работы вам в Xcode.